Современный боевой самолет – это, по сути, летающий компьютер с миллионами строк программного кода, множеством взаимосвязанных цифровых систем и постоянным обменом данными с наземными станциями, спутниками и другими самолетами. Это открывает принципиально новое поле боя, о котором раньше в авиации даже не задумывались – кибербезопасность. Потенциальные уязвимости существуют на нескольких уровнях. Первый – сами бортовые системы самолета. Современные истребители содержат десятки отдельных компьютеров, управляющих различными аспектами полета, вооружения, навигации и связи. Все они взаимосвязаны через внутреннюю цифровую сеть. Теоретическая уязвимость в одной из этих систем при определенных обстоятельствах могла бы создать риск для других связанных систем. Второй уровень – цепочка поставок программного обеспечения и оборудования. Современный самолет содержит компоненты и программный код от множества различных поставщиков и субподрядчиков. Обеспечение того, что ни один компонент во всей этой сложной цепочке не содержит скрытых уязвимостей или преднамеренно внедренных закладок, представляет собой колоссальную задачу для служб безопасности. Третий уровень – каналы связи. Современные самолеты постоянно обмениваются данными через различные защищенные каналы. Тактический обмен данными между самолетами в группе, связь с наземными станциями управления, спутниковая связь для беспилотников. Каждый такой канал теоретически представляет собой потенциальную точку атаки, если противнику удастся найти способ вклиниться в защищенный обмен данными или создать помехи, искажающие передаваемую информацию. Военные ведомства по всему миру уделяют этому вопросу колоссальное внимание, разрабатывая многоуровневые системы защиты. Это включает криптографическую защиту всех каналов в связи с постоянно меняющимися ключами шифрования, физическую изоляцию наиболее критичных систем управления полетом от систем, имеющих внешние каналы связи, регулярный аудит программного кода на предмет уязвимостей и строгий контроль за всей цепочкой поставок компонентов и программного обеспечения. Существует также концепция воздушного зазора. Определенные критически важные системы физически не имеют никакого прямого подключения к внешним сетям или интернету, что теоретически исключает возможность удаленной кибератаки на них, хотя и создает сложности с обновлением и обслуживанием этих систем. Военные аналитики рассматривают киберпространство как полноценную пятую область ведения войны, наряду с землей, морем, воздухом и космосом. И по мере того, как военные самолеты становятся все более цифровыми и взаимосвязанными, значимость кибербезопасности в авиации будет только возрастать, становясь неотъемлемой частью проектирования любой новой авиационной системы с самых ранних этапов разработки, а не дополнением, добавляемым в последнюю очередь. Взлетная палуба авианосца – это чуть больше 300 метров. Для сравнения, обычная взлетно-посадочная полоса на суше от 2 до 3,5 километров. Как истребитель со скоростью посадки около 230 километров в час умещается в это крошечное пространство, да еще и на движущемся объекте? Ответ – аэрофинишер и посадочный гак. Под кормовой частью самолета расположен специальный крюк – гак-таюк. При заходе на посадку пилот целится не в полосу вообще, а в одну из 4 стальных тросов, натянутых поперек палубы на определенном расстоянии друг от друга. Гак должен зацепить именно третий трос, это считается идеальной посадкой, обеспечивающей оптимальный баланс между безопасностью и длиной пробега. Каждый трос соединен с гидравлической системой поглощения энергии внизу, под палубой. Когда гак цепляет трос, самолет с полной тягой двигателей, именно с полной, потому что если гак не зацепится, пилоту нужно немедленно уйти на второй круг, резко тормозиться этим тросом за расстояние около 90 метров с перегрузкой, ощутимой всем телом пилота. Но самое сложное – это точность захода. Днем, при хорошей видимости, пилоту помогает оптическая система посадки, набор ламп на палубе,
показывающих визуально, идет ли самолет по правильной глиссаде. Если самолет слишком высоко или слишком низко относительно идеальной траектории, комбинация огней меняется, сигнализируя об этом. На борту также находится офицер посадки LSO Landing Signal Officer. Опытный пилот, который стоит на специальной платформе сбоку от палубы и визуально контролирует каждую посадку, готовый в любой момент по радио скорректировать действия садящегося пилота или скомандовать уход на второй круг при малейшем отклонении от безопасной траектории. Авианосец, кроме того, никогда не стоит на месте во время посадочных операций. Он идет против ветра на определенной скорости, создавая эффективный встречный поток воздуха над палубой, что снижает относительную скорость самолета при посадке и делает маневр более управляемым. Ночная посадка на авианосец считается одной из самых психологически сложных задач в военной авиации. Пилоты описывают это как попытку попасть в почтовый ящик размером со стол в кромешной тьме на скорости 200 с лишним километров в час, ориентируясь практически только по приборам и нескольким огням. Именно поэтому квалификация для посадки на авианосец ночью считается отдельным особо ценным навыком, и далеко не каждый военный летчик, умеющий летать днем, автоматически допускается к ночным операциям на палубе. Если посмотреть на палубу американского авианосца во время летных операций сверху, это выглядит как хаотичный муравейник людей в ярких, разноцветных жилетах, снующих между работающими двигателями, вооруженными самолетами и движущимся оборудованием. Но этот хаос – строго организованная система, где цвет одежды буквально определяет роль и функцию каждого человека. Желтые жилеты носят руководители полетов на палубе, те, кто непосредственно управляет движением самолетов, направляет их к катапультам, координирует их перемещение по крайне ограниченному и опасному пространству. Красные жилеты – специалисты по вооружению и пожарные расчеты. Именно они подвешивают ракеты и бомбы, снаряжают пушки, и именно они первыми реагируют в случае возгорания или аварийной ситуации на палубе. Зеленые жилеты – техники катапульт и аэрофинишеров, а также специалисты по электронному и фотооборудованию. Это одна из самых технически сложных ролей на палубе, требующая обслуживания сложнейших механических и электромагнитных систем. Синие жилеты – обслуживающий персонал, отвечающий за перемещение самолетов, работу с тягачами, ограждениями. Часто это самые молодые и наименее опытные члены палубной команды, которые постепенно продвигаются к более ответственным ролям. Белые жилеты – множество различных ролей, включая инструкторов по безопасности полетов, медицинский персонал и контролеров качества, которые проверяют готовность самолета к вылету. Коричневые жилеты – так называемые Plane Captains, ответственные за конкретно закрепленный за ними самолет, знающие его техническое состояние в мельчайших деталях. Пурпурные жилеты – специалисты по заправке топливом, которые работают в одной из самых пожароопасных зон палубы. Эта цветовая система не просто эстетика. На палубе авианосца одновременно работают двигатели на форсаже, движется вооруженная техника, и уровень шума настолько высок, что голосовая коммуникация часто невозможна без специальных средств связи. Мгновенное визуальное распознавание роли человека по цвету его жилета – критично важный элемент безопасности, позволяющий за долю секунды понять, кто перед тобой и какие действия от него ожидаются, не тратя время на выяснение через переговоры. Ошибка на палубе авианосца может стоить жизни за секунды. Работающий реактивный двигатель, вращающийся винт вертолета, движущийся самолет – все это создает зону повышенной опасности, где четкая, мгновенно считываемая система ролей спасает жизни ежедневно. Версия F-35 Bravo способна взлетать почти вертикально и садиться, зависая в воздухе, подобно вертолету. Для истребителя со сверхзвуковой скоростью и стелс-технологией это выглядит почти невозможным техническим решением. Как это работает?
Ключевой элемент – подъемный вентилятор лифт-фэн, расположенный за кабиной пилота. Это не просто еще один двигатель, это отдельная механическая система, приводимая во вращение через вал непосредственно от основного двигателя самолета. Вот в чем инженерная гениальность этого решения. Основной двигатель Pratt & Whitney F135 при вертикальном взлете разворачивает свое реактивное сопло вниз на угол 90 градусов, создавая направленную вниз тягу непосредственно в задней части самолета. Одновременно через специальную муфту сцепления включается подъемный вентилятор в передней части фюзеляжа, который закасывает воздух сверху и выбрасывает его вниз через специальные жалюзи в нижней части фюзеляжа. Таким образом создаются две точки подъемной силы, спереди от вентилятора и сзади от развернутого сопла двигателя, что обеспечивает необходимый баланс для устойчивого вертикального взлета или зависания, подобно тому, как вертолет балансирует между несущим и рулевым винтом, только здесь роли выполняют две вертикальные струи воздуха вместо вращающихся лопастей. Дополнительно, специальные поворотные сопла по бокам фюзеляжа, использующие часть воздуха от компрессора двигателя, обеспечивают управление по крену при зависании, компенсируя малейшие несимметричные возмущения. Вся эта система управляется исключительно компьютером. Человек физически не способен достаточно быстро и точно балансировать несколько независимых источников тяги одновременно при зависании. Пилот лишь задает желаемое направление и скорость движения через специальный джойстик, а бортовой компьютер несколько сотен раз в секунду рассчитывает и корректирует работу всех подъемных элементов для поддержания стабильного положения самолета в воздухе. Подъемный вентилятор при этом занимает значительный объем внутри фюзеляжа и добавляет существенный вес, около 1,5 тонн, который на обычной версии F-35 Альфа, не имеющей вертикального взлета, отсутствует, освобождая место под дополнительное топливо или оборудование. Это классический компромисс. Способность взлетать и садиться вертикально критично важна для корпуса морской пехоты, где самолеты часто должны базироваться на небольших десантных кораблях или неподготовленных площадках без длинной взлетной полосы. Но за эту способность приходится платить весом, объемами, соответственно, дальностью полета и полезной нагрузкой по сравнению с обычной версией того же самолета. Представьте систему противовоздушной обороны противника, который видит на экранах радара не один, а десятки приближающихся самолетов одновременно. Операторы вынуждены распределять ограниченное количество ракет-перехватчиков между множеством целей, и большинство из них не настоящие самолеты вовсе. Это принцип работы миниатюрных ложных целей, таких как американский беспилотник ADM-160, известный как Маулт в миниатюре Air Launch Дикой. Устройство размером немногим больше крупной крылатой ракеты, весом около 140 килограммов, запускается с боевого самолета на безопасном расстоянии от зоны действия ПВО противника. Дальше беспилотник летит самостоятельно по заранее запрограммированному маршруту, имитируя на радаре противника характеристики полноразмерного боевого самолета. Как достигается такая имитация? Специальное устройство, отражающее радиоволны, по сути, управляемый радиолокационный отражатель, Lundberg Lens в некоторых реализациях, способно создавать эффективную отражающую поверхность, аналогичную по силе сигнала настоящему истребителю или бомбардировщику, хотя сам аппарат в разы меньше по размеру. Более продвинутая версия, Malt, дополнительно несет на борту миниатюрную систему постановки радиоэлектронных помех, способную не просто имитировать самолет на радаре, но и активно подавлять или искажать работу систем ПВО противника непосредственно в районе своего полета. Тактическое применение выглядит следующим образом. Перед нанесением реального удара группа таких ложных целей запускается в направлении обороняемого объекта. Система ПВО противника вынуждена реагировать на них как на реальную угрозу, включать радары сопровождения, что демаскирует их местоположение для средств радиоэлектронной разведки,
расходовать дорогостоящие ракеты-перехватчики на уничтожение по сути пустых, недорогих беспилотников. Пока противник тратит ресурсы, что важно, раскрывает расположение своих систем ПВО, реагируя на ложные цели, настоящие ударные самолеты либо остаются незамеченными, приближаясь с другого направления, либо получают критически важную информацию о местоположении включившихся радаров для последующего удара специализированными средствами подавления ПВО. Стоимость одного такого ложного беспилотника значительно ниже стоимости настоящего боевого самолета и уж тем более ниже стоимости жизни пилота. Это классический пример современной военной экономики – заставить противника тратить дорогие ресурсы на дешевые цели, одновременно вскрывая структуру его обороны для последующего реального удара. Военный самолет может катапультировать пилота при аварийной ситуации не только в воздухе на высокой скорости, но и на нулевой высоте, на нулевой скорости, то есть буквально стоя на земле. Это называется характеристикой 0.0 катапультного кресла, и достижение этой возможности потребовало десятилетий инженерной работы. Первые катапультные кресла, появившиеся еще во время Второй мировой войны и в первые послевоенные годы, требовали минимальной высоты и скорости для безопасного срабатывания, обычно не менее нескольких сотен метров высоты и значительной поступательной скорости самолета. Парашют просто не успевал полностью раскрыться при катапультировании на малой высоте или на земле. Пилот разбивался бы о землю раньше, чем купол наполнился бы воздухом. Современные системы, например, семейство катапультных кресел Мартин Бейкер, применяемых на большинстве западных военных самолетов, или российские катапульты семейства, способны безопасно спасти пилота даже в ситуации, когда самолет неподвижно стоит на взлетной полосе. Как это достигается технически? Основной реактивный заряд, выбрасывающий кресло с пилотом из кабины, работает в комбинации с дополнительным ракетным двигателем, который продолжает разгонять кресло вверх уже после выхода из кабины, обеспечивая достаточную начальную высоту и скорость подъема даже при нулевой скорости и высоте самолета в момент катапультирования. Специальный небольшой парашют, вытяжной, драгушут, раскрывается почти мгновенно после выброса кресла, чтобы стабилизировать его положение в пространстве и предотвратить неконтролируемое вращение, которое могло бы травмировать пилота или помешать правильному раскрытию основного парашюта. Основной парашют раскрывается специальной системой принудительного раскрытия за минимально возможное время доли секунды, вместо обычного постепенного вытягивания купола, чтобы максимально сократить время свободного падения на минимальной высоте. Система также включает автоматическое отсоединение пилота от кресла сразу после раскрытия основного парашюта. При катапультировании на большой высоте или высокой скорости кресло с пилотом сначала стабилизируется и снижает скорость на определенной высоте, а затем происходит автоматическое отделение и раскрытие личного парашюта пилота уже отдельно от кресла. Датчики системы автоматически определяют высоту, скорость и угол положения самолета в момент катапультирования, выбирая оптимальную последовательность действий. При катапультировании на большой высоте и скорости последовательность будет одна, при катапультировании на нулевой высоте совершенно другая, значительно более быстрая и агрессивная. Достижение полной характеристики 0.0 считается одним из важнейших достижений в истории авиационной безопасности. Оно означает, что пилот имеет реальный шанс на спасение практически в любой аварийной ситуации, включая катастрофические отказы непосредственно на взлетно-посадочной полосе, где раньше шансов на спасение практически не было. Когда самолет превышает скорость звука, он создает характерный громкий хлопок, известный как звуковой удар Sonic Boom. Это явление кажется простым. Самолет летит быстро и издает громкий звук. Но физика, стоящая за ним, значительно интереснее и объясняет, почему звуковой удар представляет реальную опасность при полетах на малой высоте. Когда самолет движется быстрее скорости звука, он буквально обгоняет собственные звуковые волны, которые генерирует при движении через воздух.
Эти волны сжимаются и накладываются друг на друга, формируя мощный конус ударной волны, который тянется позади и вокруг самолета, подобно тому, как нос быстро идущего катера создает V-образную волну на поверхности воды. Когда этот конус ударной волны достигает земли или наблюдателя, воспринимается резкий, громкий хлопок, не постоянный шум, как ожидалось бы, а именно мгновенный импульс высокого давления, за которым сразу же следует резкое падение давления. На большой высоте эта ударная волна успевает частично рассеяться, распространяясь на значительную площадь земной поверхности, и воспринимается как достаточно громкий, но переносимый хлопок. Однако при полете на малой высоте, той самой, на которой военные самолеты часто действуют для избежания обнаружения радаром, интенсивность звукового удара у Земли значительно выше, поскольку ударная волна не успевает рассеяться на большом расстоянии. Это создает реальную физическую опасность. Задокументированы случаи повреждения зданий, трещины в стеклах, повреждения кровли от сверхзвуковых полетов военных самолетов на малой высоте вблизи населенных пунктов. Именно поэтому в большинстве стран, включая США, установлены строгие ограничения на полеты со сверхзвуковой скоростью над населенными территориями. Они разрешены только над специально выделенными зонами, обычно над пустынными территориями или открытым океаном, вдали от жилых построек. Для военных операций это создает тактическое ограничение. Самолет, способный развивать сверхзвуковую скорость, часто вынужден намеренно ее ограничивать при полетах в определенных регионах именно из соображений минимизации побочного ущерба от звукового удара, даже если тактически выгоднее было бы лететь максимально быстро. Некоторые современные программы, включая эксперимент НАСА под названием X-59, работают над созданием самолетов, генерирующих значительно менее интенсивный звуковой удар за счет особой формы фюзеляжа, распределяющей ударные волны более равномерно, а не концентрирующей их в единый резкий импульс. Хотя эти разработки в первую очередь нацелены на гражданскую сверхзвуковую авиацию, примененные в них принципы вполне могут найти применение и в военных программах будущего. Когда наземные войска нуждаются в немедленной авиационной поддержке в бою, координацию между пехотой на земле и самолетом в воздухе осуществляет специально подготовленный специалист, передовой авианаводчик ИТАСИ Joint Terminal Attack Control. Это один из самых психологически напряженных видов военной специализации. ИТАСИ физически находится непосредственно в зоне боевых действий, часто под огнем противника, вместе с пехотным подразделением, и несет личную ответственность за точность наведения авиационного удара на цель, находящуюся иногда в считанных сотнях метров от собственных позиций. Процесс координации строго регламентирован и происходит по определенному протоколу связи. ИТАСИ устанавливает радиоконтакт с приближающимся самолетом или вертолетом, передавая точные координаты цели, тип желаемого воздействия, характеристики цели, а также, критически важно, расположение своих войск и безопасное направление захода для удара, минимизирующее риск поражения своих же сил. Существует несколько методов подтверждения точности прицеливания. Один из них – визуальное указание цели с Земли с помощью специального лазерного целеуказателя, лазерного маркера, который ИТАСИ направляет непосредственно на цель. Пилот самолета с системой лазерного наведения видит эту точку через свою оптику и может либо самостоятельно навести управляемую бомбу с лазерным наведением, либо просто визуально подтвердить правильность выбранной цели перед применением другого типа вооружения. Другой метод – передача точных координат GPS-цели для применения оружия со спутниковым наведением, такого как уже упомянутый JDAM, что особенно ценно в условиях плохой видимости, когда лазерное или визуальное наведение невозможно. Критически важный элемент всего процесса – так называемый 9-line стандартизированный формат передачи информации о цели, включающий 9 конкретных пунктов данных, тип цели, ее точное местоположение, направление захода на цель, расположение своих войск, время удара и другие обязательные параметры.
Эта строгая стандартизация критично важна, потому что в условиях боевого стресса, шума, ограниченного времени на общение по радио, любая двусмысленность или пропущенная деталь может привести к трагической ошибке. Именно ИТАСИ несет основную ответственность за окончательное подтверждение, клиренс-ход, разрешение на применение оружия непосредственно перед сбросом бомбы или пуском ракеты. Пилот физически может видеть цель со своей стороны, но именно наземный специалист, находящийся непосредственно в районе боевых действий, обладает наиболее полной и актуальной картиной ситуации на Земле, и его подтверждение – последний рубеж защиты от трагической ошибки поражения своих войск. Подготовка ИТАСИ занимает многие месяцы интенсивного обучения, включающего как теоретическую часть по типам вооружения и авиационным платформам, так и практические полевые учения с реальными самолетами, отрабатывающие координацию под симулированным давлением реального боя. Прежде чем курсант впервые испытает реальную перегрузку в воздухе во время интенсивного маневра истребителя, он проходит обязательную подготовку на Земле в специальном устройстве, известном как центрифуга перегрузок. Это огромная вращающаяся конструкция с кабиной на конце длинного плеча, способная создавать перегрузку, идентичную той, что испытывает пилот в реальном воздушном бою, вплоть до 9 же и выше в некоторых испытательных программах. Цель подготовки на центрифуге – не просто проверить физическую переносимость перегрузок, но и обучить курсанта правильной технике противодействия их негативному воздействию. Как уже упоминалось, основной метод – специальный дыхательный маневр AGSM, сочетающий напряжение определенных групп мышц с особым ритмом дыхания, который помогает удерживать достаточное кровоснабжение мозга даже при значительной перегрузке. Обучение на центрифуге происходит поэтапно. Сначала курсант испытывает относительно небольшие перегрузки 3-4 же, привыкая к самому ощущению и осваивая базовую технику противодействия. Постепенно интенсивность увеличивается, вплоть до полных 9 же, которые курсант должен научиться выдерживать в сознании на протяжении определенного времени, повторяя правильную технику дыхания и мышечного напряжения. Инструкторы на центрифуге внимательно следят за физиологическим состоянием обучаемого через специальные датчики, отслеживающие сердечный ритм, насыщение крови кислородом и готовы немедленно остановить вращение при малейших признаках опасной физиологической реакции. Именно на центрифуге курсанты впервые сталкиваются с явлением, известным как серое пятно, временное частичное сужение поля зрения, предшествующие полной потере сознания от перегрузки. Это важный сигнал, который пилот должен научиться распознавать и немедленно реагировать правильной техникой противодействия, прежде чем ситуация ухудшится до полной потери сознания. Центрифуга также используется не только для базовой подготовки, но и для периодической переподготовки уже опытных пилотов, а также для испытаний нового оборудования, противоперегрузочных костюмов, шлемов, элементов кабины на предмет их эффективности при реальных физиологических нагрузках, прежде чем это оборудование поступит на вооружение. Стоимость строительства и эксплуатации подобной центрифуги исчисляется десятками миллионов долларов, но альтернатива – обучение пилотов противодействию перегрузкам исключительно в реальном полете значительно опаснее и рискованнее, особенно для начинающих курсантов, не имеющих еще наработанных рефлексов. В эпоху мощных суперкомпьютеров, способных с высокой точностью моделировать поведение воздушных потоков вокруг самолета, вычислительную гидродинамику CFD, казалось бы, дорогостоящие физические испытания в аэродинамической трубе должны были полностью уйти в прошлое. Но этого не произошло, и понимание причин раскрывает важный аспект того, как на самом деле проектируются современные боевые самолеты. Компьютерное моделирование действительно совершило революцию в аэродинамическом проектировании. Инженеры могут быстро протестировать десятки и сотни различных конфигураций крыла, фюзеляжа, воздухозаборников на компьютере, прежде чем перейти к физическим испытаниям, что значительно экономит время и деньги на самых ранних этапах разработки. Но компьютерная модель
Это всегда упрощение реальности, основанное на определенных математических допущениях. Особенно сложными для точного моделирования остаются турбулентные потоки воздуха, отрыв потока от поверхности крыла на больших углах атаки и сложные взаимодействия ударных волн при сверхзвуковых скоростях – все те явления, которые критично важны именно для маневренных боевых самолетов, работающих на пределе аэродинамических возможностей. Именно поэтому окончательная проверка и уточнение аэродинамических характеристик практически всегда происходит в реальной аэродинамической трубе, где уменьшенная физическая модель самолета тестируется в потоке воздуха, воссоздающем реальные условия полета. Специальные датчики, установленные по всей поверхности модели, фиксируют реальное распределение давления, силы сопротивления, характер образования вихрей, данные, которые затем сверяются с компьютерным прогнозом. Отдельная и крайне важная категория испытаний – так называемые полномасштабные статические испытания планера на разрушение. Реальный, полноразмерный планер самолета, часто первый или один из первых построенных экземпляров, устанавливается в специальном испытательном стенде, где к нему прикладываются нагрузки, значительно превышающие эксплуатационные, вплоть до момента реального конструктивного разрушения определенных элементов. Это позволяет точно определить реальный запас прочности конструкции, который часто отличается от теоретических расчетов из-за особенностей реального производственного процесса, качества сварных швов, свойств конкретной партии материала. И еще одна категория – испытания на флаттер в аэродинамической трубе, где специально изготовленная упругая модель, точно воспроизводящая не только форму, но и жесткостные характеристики реального самолета, тестируется на предмет возникновения опасных аэроупругих колебаний при различных скоростях воздушного потока. Современный подход к проектированию военного самолета – это не выбор между компьютерным моделированием и физическими испытаниями, а их постоянное взаимное дополнение. Компьютер быстро прорабатывает множество вариантов и указывает наиболее перспективные направления. Физический эксперимент подтверждает или опровергает эти теоретические прогнозы и выявляет неучтенные в модели реальные физические эффекты. Ни один современный боевой самолет не поднимается в первый испытательный полет, основываясь исключительно на компьютерных расчетах, без физического подтверждения ключевых аэродинамических и прочностных характеристик. Шестая часть. 60 блоков в общей сложности. От посадки на движущийся авианосец до киберугроз для бортовых компьютеров, каждая деталь, которую мы разобрали, отражает одну и ту же фундаментальную истину военной авиации. За каждым эффектным кадром боевого самолета стоят десятилетия инженерной работы, тысячи испытаний и постоянный поиск баланса между тем, что физически возможно, и тем, что тактически необходимо. Небо продолжает хранить свои технологические секреты. И где-то прямо сейчас разрабатывается следующее решение, о котором мир узнает лишь спустя годы.